Добрый вечер. В эфире АГТРК «Открытый вопрос» и я, его ведущая Изида Чаня. Сегодня у нас в гостях два депутата парламента – Ахра Бжани и Ахра Квекескири. Речь пойдет об органах местного самоуправления, очень важный институт, по которому судят о степени демократии в нашем обществе. Выборы в органы местного самоуправления отложены в этом году, пройдут скорее всего в феврале следующего года. Выборы были отложены из-за необходимости внесения изменений в закон о выборах в органы местного самоуправления. Вернее, в закон, так он официально называется, об управлении в административно-территориальных единицах и в соответствующий закон о выборах. Но я так понимаю, что внести поправки в эти законы парламент в этом году уже не успевает, так как они еще не поступили в парламент. Но в парламенте зато уже обсудили поправки к Конституции. Они прошли в двух чтениях. И третье чтение вряд ли что-либо изменит. Поправки эти направлены на изменение системы назначения глав администрации городов и районов. Ахра, у меня вопрос к вам. Согласно представленным поправкам, за президентом остается право назначать и освобождать глав администрации. Но часть 2 статьи 79 гласит, что главы исполнительной власти городов и районов назначаются президентом из состава органов местного самоуправления. Эта статья исключена из Конституции. То есть речь идет о том, что за президентом остается право назначать глав администрации, но не из числа депутатов местного собрания. Вот я хотела бы все-таки понять, чем объясняется такое решение. Спасибо, в первую очередь, вам за то, что вы нас пригласили на эфир. И еще раз мы имеем возможность донести наши позиции с Ахром Юрьевичем до наших граждан. Я надеюсь, она будет разная. Ну, я знаю видение Ахра Юрьевича, ну, поэтому она уже будет разной. Дело в том, что в Конституции было закреплено, что норма, где говорилось о том, что президент именно должен был назначить своим указом из числа депутатов местного самоуправления. Да? Если мы берем, допустим, город Сухум, 28 депутатов городского собрания, из этих 28 президент должен был избрать и назначить главу администрации. То же самое в остальных районах. Сегодня, в связи с той поправкой, о которой вы говорили, мы убрали норму, где именно из числа депутатов. То есть назначение главы администрации будет регулироваться законом о местном органе самоуправления. Что это имеется, этим мы имеем в виду? Президент будет иметь право. Там есть два варианта, да, дальнейшее развитие в развитии в законе, да. В развитии этой конституционной нормы в законе. Два таких. У нас есть вообще три мнения. У нас в стране есть 3 мнения. Да? Одно мнение, наверное, это которое Ахра Юрьевич сам должен, наверное, это сказать. Выборы, это наверное. Но прямые, это в связи с этой поправкой вопрос о выборах отпадает. Да, я сейчас просто говорю о тех вопросах, которые у нас в стране бытуют. Прямые выборы главы администрации и городов. И президент представляет кандидатуру главы администрации на рассмотрение районного собрания, или же районное собрание представляет президенту несколько кандидатур. Вот. Эта норма, которая в Конституции была внесена, она такие варианты развития дает возможность. А вот какой будет итоговый вариант, будет ли президент представлять районному собранию, или же районное собрание будет выходить с инициативой перед президентом с кандидатурами, кого они считают наиболее приемлемыми в должности главы администрации, это уже будут решать коллеги все вместе, 35 человек в парламенте. Вот все ради этого были внесены поправки в Конституцию. Ну, вы все-таки предоставляете президенту единоличные какие-то полномочия. Мне интересно, а чем, собственно говоря, была вызвана такая необходимость, с чем это связано? Извините. Дело в том, что, вы понимаете, у нас как
выборы в органы местного самоуправления проходили, ни для кого не секрет, да? Ни для кого не секрет. Дело в И не том, только да, в органы да, местного да. самоуправления. Как у нас проходили выборы? Выбирается, допустим, там 30-35 человек, в органы местного самоуправления 28 человек. Там 5 человек, которые, да, наиболее вероятные кандидатуры. Один назначается главой администрации, один председатель районного собрания, другой зам. И на этом как бы контингент особо не из кого было выбирать, да? Да. То есть тем самым, на мой сугубо личный взгляд, тем самым ослаблялся контингент этих собраний. Ну, Вот. с сегодняшним решением вы, Да. собственно Ну, говоря, утвердили, узаконили, зацементировали эту позицию. Нет, То есть, если раньше нужно было все-таки выискивать какие-то возможности, оставлять за будущим главой какой-то округ, в котором меньше всего будут выдвигаться кандидаты и так далее, то сегодня вы открыли, собственно говоря, полную такую открытую дорогу для единоличного назначения. Права я или нет? Нет, не согласен с вами. Потому что помоги мне в этом изначально, вопросе. в априори, когда шли выборы в местном органе самоуправления, уже все знали, кто должен быть главой администрации. Вот все знали, кто Я будет про это главой. и говорю, все, да. все знали, кто будет главой администрации. И поэтому возможный кандидат на должность главы администрации делал фактически все возможное, чтобы у него как бы конкурентов не было. Сегодня, убирая норму, что именно из числа депутатов местного самоуправления президент должен назначить главу администрации, этой необходимости изворачиваться уже не будет. То есть вы лишили, лицемерить во всяком случае не надо будет, да? Да. Хотя бы да. Дальше в развитии, что я хотел бы сказать, и районное собрание уже, да, будет утверждать, если это такая форма будет принята в парламенте, районное собрание президент не единолично будет назначать. Районное собрание ведь может отказать президенту в утверждении этого. Вы все равно будете продумывать какие-то противовесы. Если районное собрание будет, у него будет возможность отказать, то сколько раз, да? И, скорее всего, вы предоставите президенту право распуска собрания на второй или на третий раз. Да. Но дело в том, что если районное собрание, вы знаете, районное собрание, отказывая президенту утверждать внесенные им кандидатуры, она будет же чем-то его мотивировать, свое решение, да, обосновывать. Если президент президент же все-таки это гарант Конституции, когда ему объясняют представительский орган власти целого района, что этот человек неприемлем по таким-то причинам, я думаю, все-таки он послушает районных представителей граждан. Вы мне все-таки не объяснили, в чем была продиктована необходимость введения такой нормы, но мы все равно сейчас к вашему коллеге обратимся. Я же говорю, уважаемый Зида Директоровна, дело в том, что президент, если сегодня единолично назначал и освобождал главу администрации, сегодня президент в связи с этой нормой будет согласовывать с городским собранием, с городским и районным собранием. Да. То есть он уже не будет лично назначать главу администрации. Ахра, насколько демократична эта норма? Что она вообще-то меняет? Я знаю, что ты против, что ты голосовал против этой поправки. Вот я бы хотела все-таки услышать твою мотивировку. Мне трудно что-то сказать по поводу демократичности той или другой нормы, но по поводу того, что это меняет, несколько слов хочу сказать. Но мне вообще кажется, что любое изменение в законодательстве, тем более в конституционном законодательстве, оно должно что-то менять. Не обязательно радикально, но существенно изменить ситуацию. Но в данном случае, при всем уважении к рабочей группе и к мнению коллег, в частности, Ахру, мнение, которое я глубоко уважаю, мне кажется, эта поправка такой декоративный характер имеет. Ну, в одном случае, значит, выбиралась там из состава собрания, теперь президент будет сам предлагать либо из 3 или там 4 кандидатур, которые предложит собрание. В принципе, это, на мой взгляд, ничего не меняет. Все равно вот это вот окончательное, решающее решение, в данном случае главы государства, о том, каким образом, вернее, кто будет возглавлять
исполнительную власть фактически того или иного района или города будет определяться президентом. Единственная как-то адаптивная ценность, да, вот этого закона, как и, впрочем, и предыдущего, я, честно говоря, не вижу серьезных изменений, в том, что укрепляется вертикаль власти. Да. Укрепляется, конечно. Я ничего не имею против этого, там, где это имеет смысл. Но в таком случае вопрос, а вообще зачем надо было что-то менять? И тогда тоже достаточно сильно эта вертикаль власти была. Немножко ее улучшить, чуть модернизировать, я не знаю. Есть смысл чуть-чуть изменений вносить в Конституцию. Ну, бог с ним. Моя точка зрения была другая. Я исхожу из того, что собрание на местах, вообще местная власть, это как фундамент этой пирамиды, которая поддерживает государство. Вот, если в таком виде, это основание. И на этом уровне должны проходить обкатку и апробацию вообще все идеи, в том числе и люди, которые потом будут составлять вот этот кадровый персонал, возможно, более высоких вот этих этажей власти. Она должна быть точно такой же самостоятельной и точно такой же ответственной. Я с трудом представляю, как можно говорить о высокой степени ответственности перед гражданами, ради которых работает орган, если работа, отчетность и назначение высших руководящих людей этого уровня зависит не от этих граждан. Здесь надо проводить аналогии. Если мы применяем принцип прямых выборов, скажем, главы государства, главы исполнительной власти, и таких же выборов депутатов парламента, но почему мы это делаем? Вот как раз для того, чтобы была вот такая степень ответственности, компетентности и так далее. То же самое, если мы хотим, конечно, чтобы эти органы местной власти были эффективными, надо проводить и на этом уровне. И хочу сказать, что здесь мы никакой велосипед не изобретаем. Это практически повсеместная стандартная норма. Она себя прекрасно зарекомендовала. И если уж надо было что-то менять, возможно, надо было менять в этом направлении. Ахра, но есть вот такой довод о том, что, во-первых, что народ не готов к таким выборам. Я, правда, не совсем разделяю этот довод, но он существует, это первое. И второй довод о том, что существует ситуация в некоторых районах Абхазии, в которых, например, сегодня невозможно провести выборы. Может, это связано все-таки такое решение, вот пыталась добиться от Ахры этого ответа, но так и не добилась. Может, это с этим все-таки связано принятие такого решения? Если у нас, со второго вопроса, начну, наверное, Ахра дополнить. Если у нас есть проблемы в каких-то районах, наверное, это можно учесть в законодательстве каким-то образом. Либо придать этому законодательству какой-то отложенный статус в каком-то из частей или в отношении тех или иных территориальных единиц. Я не считаю, что это очень большая проблема. Что касается готов или не готов народ, очень сложно это комментировать. Ну, а вот мне кажется, что абхазское общество, не Абхазово имею в виду исключительно, я понимаю. Абхазское общество. Она имеет в виду культуру выборную культуру. Абхазское общество, да. Оно развивалось параллельными курсами вообще со всем постсоветским пространством. И я не считаю, что в какой-то степени в качестве понимания политических и общественных процессов кому-то проигрывать. Более того, я считаю, что значительно опережала и в советское, и в постсоветское время вообще эту общественную мысль и общественную зрелость нашей бывшей Родины. Поэтому вопрос о том, насколько готово или не готово общество, наверное, вызывает только улыбку, но не может восприниматься всерьез. У нас раскол общества, да, Ахра. Хорошо. Если разрешите, по первому высказыванию Ахры Юрьевича, я хотел бы просто дополнить. Дело в том, что мы сегодня говорим о норме конституционной, да? Которой Конституция указывает о том, что у нас есть местный орган самоуправления. Дальше в его развитии у нас же будет принят новый законопроект, потому что новый закон, да, мы который должны будем с вами Ахры Юрьевич, рассмотреть,
нынешний закон, он как бы исчерпал себя, изжил, он не может дальше работать, созидать в нашей стране. Это то же самое, как дом, который уже невозможен к реставрации, его лучше снести, построить на его месте новый. То же самое с нашим законом сегодня происходит. Поэтому нужно принимать новый закон. Но вы не принимаете Да. новый закон, вы вносите поправки в существующий. Мы не вносим поправки в существующий, мы внесли поправку в Конституцию, а мы занимаемся... Следом за этим вы будете вносить поправки в существующий закон о выборах. Параллельно идет разработка нового законопроекта. По местному Это действительно, самоуправлению. здесь Да. есть логика определенная, Да. потому что если вы не сделаете Да. каких-то базовых вещей, Да. вы не можете сделать настроечные. Это Если обычный мы процесс, сегодня да. поправку в Конституцию не внесем, мы не можем его развитие Естественно, да. принимать законопроект. Поэтому сегодня принята конституционная поправка. До окончательного чтения, так как это конституционная поправка, там 6 месяцев должно проходить, а между чтениями 2 месяца. Если это был бы просто закон, мы его могли бы через неделю собраться и его принять в окончательном чтении. Поэтому, когда мы его в течение 6 месяцев, это он будет в окончательном чтении, у нас уже будет готов закон о местном органе самоуправления, где будут учтены все моменты, Через 6 месяцев? Да, конституционные поправки, они там принимаются в 3 чтениях. Но выборы пройдут до принятия нового закона. Мы не можем сейчас забегать вперед, может быть так случится, что у нас в обществе есть еще и мнение о едином дне голосования, может быть будет принято еще одно политическое решение о том, что вместе с парламентскими выборами может местное самоуправление выборы пройти. Но мы сейчас об этом забегать не можем. Может быть, будет в феврале. У нас прецедент есть, может быть, для того, чтобы все-таки уже по новому закону жить, может, придется еще на некоторое время отложить. Но я сейчас не могу за всех говорить, и за президента, и за других субъектов законодательной инициативы. Может, да, может, нет. Да? Но это еще не факт, что именно в феврале будут выборы. Поэтому у нас идет параллельная разработка законопроекта на местном органе самоуправления. К нам поступают много предложений мы разослали всем местным органам самоуправления, главам администрации и председателям районного собрания, городских собраний письма, чтобы они представили нам свое видение. К сожалению, не все отреагировали на это письмо. Более того, глава администрации одного района из администрации одного района нам прислали письмо о том, что в Сухумском районе, в городе Сухум должны пройти выборы. Да? Там в остальных районах должны назначаться президентом, там как бы сейчас нынешняя ситуация их устраивает, но вот в городе Сухум должны избираться прямыми выборами. Ну, мы, честно говоря, Рассматривали вы это? Мы все сейчас мы собираем документы сейчас пока. У нас рабочие группы, документы собираются, стекают, вот предложения. Есть молодые депутаты Сухумского городского собрания, активно занимаются этим вопросом. И поэтому мы не можем говорить о том, что, Ахар Юрьевич, при всем моем уважении к вашему мнению, мы не можем говорить, что мы ничего существенно не улучшаем. Мы улучшаем, мы говорим, мы почему-то увязываем назначение главы администрации вообще с самим законом о местном самоуправлении. Там же у нас много противоречий. Этот закон вообще составлен из одних противоречий. Одна статья исключает другую статью. И таких много. Вот я недавно здесь в эфире говорил, когда Эленора Когоня пригласила меня, допустим, глава администрации села, одновременно же, он назначается распоряжением главы администрации, но он одновременно же является председателем сельского собрания. И у нас была ситуация, когда глава администрации района своим распоряжением уволил главу администрации, а назначил главу администрации села, а он по закону не имеет права быть, потому что он не председатель сельского собрания. А депутаты сельского собрания отказались отправить в отставку председателя собрания села. Таким образом, у нас в законе должно быть одно лицо, а у нас фактически эти два разных человека выполняют эти функции. Поэтому вот такие вот моменты, и вы же знаете, сколько раз, только наш созыв 4 раза вносила поправки в закон о местном органе самоуправления. Это говорит о том, что закон нужно менять. И главная задача нашей рабочей группы, кстати, эту рабочую группу еще возглавлял Беслан Барциц с 2013 года, составить закон, да, хороший, который будет работать, будет приносить благо нашим гражданам. А должность главы администрации района
все-таки это орган исполнительный, орган государственной власти на местах, да? Вот. И все-таки, это мое сугубо личное мнение, я думаю, что президент должен иметь отношение к этому человеку, кто там будет этим районом руководить. Другое дело, согласие тех граждан, которые, собрания, которые туда делегировали граждане, да? Они их туда делегировали, чтобы они занимались их вопросами. Я думаю, что на этом этапе, на сегодняшнем нашем этапе, о том, о чем Изида Терентьевна говорила, кстати, это тоже есть, этот вопрос тоже у нас в стране говорится, как мы будем избирать главу администрации в Гальском районе. Хорошо, мы в Гальском районе вопрос решим. Проведем прямое президентское правление, да? Приграничный район, допустим. И там другая ситуация. А в Кварчельском районе как быть? Там тоже будем вводить другое прямое президентское управление. А зачем в Кварчельском вводить прямое президентское управление? Ну, у нас в Кварчельском районе тоже, у нас как Кварчал. Давайте мы посмотрим, как территориальные границы Кварчальского района. Да. Ну, там у нас, там большинство, 90% сел, которые это бывшие села Гальского района, в старых границах, которые были. Там как мы будем избирать главу администрации? Кто там будет главу администрации избирать? Ну, из других... я, насколько поняла, в новом законе планируется вообще отказаться от сельсоветов, да? Нет, в новом законе есть, мы, знаете, пока мы ни от чего не отказываемся. У нас пока еще действует, работает закон, который у нас есть. Мы рассматриваем разные предложения. Некоторые предлагают о том, чтобы не было сельских собраний. Вы знаете, закон был принят, сельских собраний. Закон был принят в 1997 году, но 18 статья этого закона за эти 19 лет ни разу не исполнялся. То есть сельские собрания не работали, не функционировали? Нет, дело не в том, что сельские собрания не работали. Но по этой норме, по 18 статье, сельское собрание должны были утверждать сельский бюджет и получать отчетность о выполнении сельского бюджета. У нас ни одно село не имеет собственного бюджета. Для чего? То есть они не нужны, на ваш взгляд, да? Ну, некоторые считают, что они не нужны. Я вот, например, я лично много раз говорю, вот каждый раз, когда мы принимаем бюджет, Ахриевич мне не даст соврать, я всегда говорю, почему мы не учитываем 18-ю статью местного органа самоуправления. Почему мы это не делаем? Мы приняли новую бюджетную классификацию, да, о формировании бюджета законопроект в 2013 году, да, Ахриевич, если я не ошибаюсь, вот. Там у нас уже двухуровневый бюджет получается, республиканский и местный. Да. А по местному органу самоуправления, 18 статье, если присмотреться, там должно быть трехуровневый бюджет. То есть сегодня мы это все на другом уровне мы это все убрали, а в законе о местном органе самоуправления эта норма осталась. Таких моментов много. Другие моменты. Вот, например, я говорил, сегодня как раз мы рассматривали законопроект о здравоохранении, о назначении главврача ЦРБ и городских больниц. Да? У нас, как получается в республике, главврач центральной районной больницы, допустим, в Ачимчирском районе, является автоматически и главврачом района. Но почему-то он не подотчетен собранию. Местные органы самоуправления не имеют отношения к этому человеку. А это все-таки здоровье, безопасность и там демография, все, что связано со здоровьем человека, имеет значение. Это тоже пробел маленький. Не маленький, а существенный, на мой взгляд. Поэтому, исходя из вот этих вот всяких ситуаций, нам нужно принимать новый законопроект. Закон о местном органе самоуправления. И в этот закон можно внести или составить так, чтобы он был на самом деле работоспособным, чтобы он удовлетворял бы чайным потребностям наших граждан. Но все равно в этом законе вы приняли конституционную поправку, и эта поправка все равно перекочует и в новый закон, да? В развитии этой конституционной поправки будет принят закон. Да. Так, а что нового вы собираетесь в этот закон внести? Какие новшества будут в этом законе? Касающиеся избрания депутатов в собрании, их полномочий. Что будет в этом законе нового?
Ну, На ваш вы знаете, взгляд, что там должно там быть? уже идут два закона. Идет закон о местном органе самоуправления и идет закон о выборах в органы местного самоуправления. Как вы знаете, сегодня... Я говорю о законе об Ну нет, если мы говорим о административно-территориальных выборах депутатов, единицах. если говорим о выборах в этот орган, да, тогда мы должны говорить о законе о выборах в этот орган местного самоуправления. Это уже отдельный законодательство. Да? Понятно. Учитывая, что сегодня у нас в стране будут выборы проводиться в парламент по пропорциональной и мажоритарной системе, да, может быть, есть мнение, что и такое должно быть и То на есть местах. выборы в местные органы самоуправления будут проводиться тоже по этой же системе. Такое мнение тоже Это не будет политизировать органы местного самоуправления Ахра, как на твой взгляд? Мне кажется, вы немножко Собственно, это не опережаете политически. Нет, я имею в виду, события, да. я просто говорю, что я говорю, что есть такое мнение тоже. Да. Мне интересно ваше мнение, а вы что думаете по Мое этому мнение, поводу? сегодня действующая система выборов в органы местного самоуправления, я считаю, что они являются самым приемлемым. Почему? Потому что каждое село, каждый населенный пункт в районе имеют своего представителя в органах местного самоуправления в районе. То есть житель села, вот моего села Баслав, гарантированно имеет там своего представителя. Если решаются какие-то вопросы, связанные с селом Баслав, непосредственно житель этого села принимает участие в обсуждении этого вопроса. Ну, вы знаете, в любом случае я всегда обращала внимание на то, что люди очень редко обращаются к своим избранникам в органах местного самоуправления. Они идут куда угодно, они идут в парламент, они идут к президенту, они идут в газеты, но очень редко обращаются к своим конкретным представителям. С чем это связано? Значит, что-то существует какая-то проблема в законе, которая либо представителю не позволяет осуществлять полностью свои полномочия, защищая права жителей, которые его выбрали, либо еще что-то, либо есть еще какие-то есть проблемы. Момент такой, когда, вы знаете, у нас же местный орган самоуправления никак на добровольной основе, на бесплатной основе. Безвозмездной, но между тем, когда начинаются выборы, все очень хотят попасть все в собрание. Вначале, все рвутся, у всех желание, такой вот максимализм, но когда туда приходят, там много рутинной работы, много вопросов, много людей вначале обращаются. Может, все-таки предусмотреть какую-то ответственность членов городских собраний? Предусматриваете ли вы отзыв? Каким образом этот отзыв будет осуществляться? Я уверена, что вы в рабочей группе, ну, я даже честно вам признаюсь, что у меня есть этот проект этого закона, и что я его смотрела, и там предусмотрен и отзыв, и отчеты перед избирателями, прописан механизм выражения недоверия различным структурам. В частности, предусмотрен даже механизм выражения недоверия главе администрации. Вот меня интересует, раз этот закон уже прописан, значит, вы об этом уже думали и говорили, и вот чтобы вы поделились своими какими-то наработками. Тот законопроект, о котором вы говорите, он просто, это как бы фабула, в котором должны произойти много изменений. Сегодняшние некоторые нормы, о которых мы сейчас говорим, они... Я понимаю, что он еще не прошел даже первого чтения. Да. Он даже не то, что первого чтения, он даже на рабочем группе не принят. Для предоставления его в... Ахра, ты знаком уже с этими поправками? Дополнить немножко. Да. Я не знаком. Нет, работает рабочая группа, и обычно это такой достаточно замкнутый процесс, где работают несколько депутатов, эксперты, специалисты, юристы и так далее. И на самом деле, так называемая вот эта болванка закона в ряде случаев просто радикально отличается от того, что начинает приниматься в первом, втором, третьем чтении. Конечно, есть какие-то тенденции, наверное, и, наверное, мы о них узнаем, когда будет первое обсуждение, еще до первого чтения, естественно. Группа нас пригласит, естественно, у нас обычно открыто комитетское заседание. Но я хочу еще вот какую вещь сказать. Я не против того, чтобы был принят новый закон и о местных органах власти, и о выборах местных органов власти. Действительно, совершенно правильно сказал, это закон принимался давно, общество двинулось вперед, мы заметили какие-то проблемы, законодательство общества это отмечает, депутаты отмечают, и, конечно, его надо менять. Это не подлежит никакому сомнению. И я не сомневаюсь, что рабочая группа, и депутатский корпус, и эксперты внесут туда
ряд нужных, соответствующих современному состоянию общества, власти, изменений. И я думаю, что я тоже поддержу законопроект, а не буду против. Но Я убежден, что вы поддержите хороший законопроект. Я против следующего. Да, против принципа, по которому глава фактически исполнительной власти на местах назначается, а не избирается. Вот весь спектр моих противоречий в данном случае с вашей, и как-то не странно, одновременно с позиции президента. Ну, хоть этому я могу обрадоваться сегодня, что у меня не Ахрей. Мы сегодня с вами поменялись местами. Совпадает, да. Да, это положительный фактор. Теперь, да, что касается общей логики законопроекта, да, я не могу говорить о деталях, действительно, потому что, честно говоря, я их, материалы рабочих групп пока не видел, мы их не обсуждали. Но о том, о чем говорят в кулуарах, о чем ты вот сейчас сказала, я могу высказаться. Мне кажется, что государственное управление, вообще вот каркас государства, он должен подчиняться одной и той же логике и одним и тем же принципам, независимо, повторяю, на каких уровнях эти процессы происходят. Если я считаю, что принцип пропорциональной или партийной системы, или смешанной пропорциональной, мажоритарно эффективен на уровне принятия решений для всего государства, то мне кажется, что этот принцип также может быть эффективен и для принятия решений на уровне районов и городов. Когда мы говорим, что жесткая мажоритарная система на местах нужна, потому что каждое село и поселок должны иметь своего представителя в местном органе власти, мне кажется, мы немножко не лукавим, конечно, но... Идеализируем. Да, согласен, идеализируем. Я никогда не встречал случая, когда, за исключением личных качеств человека, тот факт, что кто-то из какого-то села или округа как-то очень сильно помог жителям этого округа с чем-то справиться. В государстве, неважно на каком уровне, это село или округ, там какой-нибудь или город, есть системные проблемы. Решить их можно только системно. Ну, например, скажем, в каком-то селе проблемы с электричеством. Ну, возможно же такое, да. Там чем разные технические могут быть. Но я очень сомневаюсь, что вот депутат из этого села своими силами депутат от того, парламента, подожди, Ахра, депутат парламента... Я сейчас говорю о местных органах власти, но вы также можете экстраполировать туда и на парламентские, потому что я говорю, что система должна работать по одним и тем же принципам. Но сейчас мы говорим о, скажем, виртуальном каком-то депутате от местного органа власти. И что? От того, что он представляет, например, Лыхна, там, или какую-то часть Лыхна, Алгат, или там, допустим, да, реку, из которой я родом, ты Ахат. Тоже же? Я Баслав. Ну, мама у меня Алекс. Я очень сомневаюсь, что этот депутат от того, что он очень сильно любит реку, сможет решить проблемы электрические там. Но представим себе ситуацию, что вас выбирали туда не по принципу вашего территориального представительства, скажем, да, а по принципу того, как вы представляете план развития, в частности, скажем, энергетики или там какой-то другой технической или политической проблемы. Может, это больше связано все-таки с программами депутатов? Так я про что хочу сказать. Когда мы представляем в орган власти программу, что такое программа? Это же не какое там слово. Это поэтапное решение какой-то задачи. Вот что такое программа. Когда вы сообща идете с этой программой, например, программа улучшения электроснабжения в селе Река или каком-то таком районе, я вас уверяю, вам 1000 раз будет легче решить эту проблему, как в этом, так и в близлежащих селах. А если этого не будет, вы будете биться головой об стену, никаких проблем в Реке вы не решите. К чему я это все веду, понимаете? Когда мы говорим, вот давайте на уровне парламента будем применять пропорциональную систему в сочетании с другой системой, потому что нам нужны идеи, нам нужны программы и так далее, и так далее. Я хочу спросить, а что мешает нам эту благую мысль перенести на уровень местных органов власти? И я считаю, что ничего, не надо этого бояться.
Я очень надеюсь, что в рабочей группе там, наверное, какие-то там... Я же говорил, что есть такое мнение тоже. У нас настолько политизировано общество, ты не опасаешься, что вот эти страсти политические начнут развиваться на уровне местных органов самоуправления? И тем самым мы тоже заложим какой-то конфликт в местных органах самоуправления. Я вот по этому поводу, Да. Ахра, извини, как бы вот одну вещь хочу сказать. Мы боимся, вообще человек боится того, чего он не знает и с чем не имел опыта соприкосновения. Вот когда мы говорим партии, они как бы обостряют эту политическую обстановку в стране, мы немножко забываем, что партии не призваны политизировать общество. Партии призваны представлять обществу план развития вот этой программы пошаговой. Если мы сделаем так, что ваше участие в том органе, который принимает решения, будет зависеть от ваших партийных программ, я вас уверяю, что партии перестанут заниматься политическими спекуляциями и начнут заниматься тем, как улучшить жизнь людей. Мне все-таки кажется, что в нашем обществе действуют какие-то другие механизмы. И все-таки вот я бы хотела поговорить еще о такой вещи, как отзыв депутатов. Очень часто говорят о необходимости отзыва депутатов парламента, но сегодня мы говорим о местном самоуправлении, и я бы хотела понять, как вы относитесь к вот этому положению об отзыве депутатов. Иногда появляется желание, мы все прекрасно знаем, что... Вы знаете, вот отзыв депутатов, я, например, считаю, что это неправильно. Это мы говорим об органах местного самоуправления. Я понимаю, да, естественно. Что депутат парламента, что депутат местного самоуправления, я считаю, что отзыв это неправильно. Потому что если человек не справился, не смог представить представительские функции тех своих избирателей, просто народ в следующий раз за него не проголосует. Не проголосует, вы понимаете? Но отзыв, эти 3 или 4 года человек остается без своего представителя. Смотрите, дело в следующем. У нас по закону сегодня так есть. Вот у нас глава администрации района, да, или города назначается из числа депутатов, уже целое село или остается без депутата. Без депутатов, да. Угу. Но мир же не перестал. Но мы же говорим о будущем законе, не о сегодняшнем, да? О том... да. Вот поэтому даже такой момент тоже мы убираем новые нормы, которые мы сейчас внесли в Конституцию. То есть каждый округ будет иметь своего представителя. Дело в следующем, на мой взгляд. Вы знаете, если мы пропишем норму отзыва депутата, недовольные будут всегда. Да? Ну, в отзыве обычно предусматриваются какие-то, понятно, что недовольные всегда будут. Эти недовольные инициируют отзыв депутата, я да? полностью, абсолютно. То есть ты считаешь, что мы сегодня делаем человека не свободным в своем действии, в своем мышлении. Ну, а каким образом тогда заставить депутата быть ответственным, да? Очень простым. Выбирать ответственных. Хорошая постановка вопроса. Понимаешь, иногда очень сложно противостоять различным пиар-технологиям, которые запускаются в период выборов. У Ахра Юрьевича еще есть один хороший рецепт. Ахра Юрьевич, можно это? Какой? Не очаровываться, чтобы потом не разочаровываться. И вот еще об одной вещи я хотела поговорить, тоже я ее нашла в проекте, с которым, к сожалению, Ахра Юрьевич еще не знаком, но знакомы. Вы это ценз оседлости, я практически уже знаком за время нашей беседы. Ценз оседлости, который предусматривается и для глав городов и районов, и для депутатов собрания. Да? Вот что это такое и каким образом он будет применяться? Это что такое? То есть у нас по действующему закону житель, допустим, села Баслав может поехать в Лухны и избраться депутатом городского районного собрания Кутузовского района. Или же наоборот, да? Но при всем моем уважении жители села Лухны не может знать проблемы моего села, в селе Баслав. Кто считает, что жители села Баслав не может знать Когда проблемы? вы говорите житель, вы что имеете в виду? Фактор прописки? Вот он житель села Баслав, он прописан в Баславе, но живет он много лет, допустим, уже в Сухуме. Я говорю в данном случае о постоянном месте жительства. У меня штамп в паспорте не Когда главное. мы регистрируем, избирательные комиссии регистрируют кандидата, они смотрят все-таки на штамп, а не на факт проживания. Я сейчас говорю о юридической части, о фактической части. Для меня юридическое место жительства человека не имеет значения. Главное, чтобы он фактически жил и знал бы чаяния тех жителей, которых он собирается представлять.
Ну, в данном случае, чтобы эта норма закона исполнялась, я считаю, что это правильно, ценз оседлости, чтобы человек жил в том районе, где он избирается, да, в том округе, где он избирается. Для этого, ну, нужно будет ему, наверное, все-таки юридически быть тоже там проживать. Это, я думаю, что это нормально. У нас, вы знаете, были ситуации, когда житель города Сухум, он вообще родом не из Сухума, живет в Сухуме, родом с другого села, но избирался в другом селе. Его в районном собрании вообще абсолютно не видели никогда. Но это тоже ведь неправильно. То есть мы фактически законодательно, у нас была возможность лишить граждан своего представителя. Человек пришел грамотно, да, говорит хорошо, красиво. Люди поверили, как обычно, а на выходе получилось как всегда. Да? Вот поэтому ценз оседлости, я считаю, что это тоже мое сугубо личное мнение, но будут решать окончательно, какой должен быть эта норма коллеги в парламенте. И то же самое для главы администрации района. Да. Знаете, когда глава администрации не живет со своим народом, да, когда он с ними утром не просыпается, когда, не дай бог, чтобы всегда было хорошо, но когда что-то случается в районе в течение там получаса, глава администрации не может приехать туда, вы знаете, население как бы к нему, к нему относится негативно. Поэтому 24 часа в сутки человек должен быть рядом со своими избирателями. В данном случае, по мнению Ахрыровича, рядом с избирателями, по моему мнению, тем, кем он собирается управлять, руководить. Поэтому, я думаю, эта норма тоже ничего прописана. Я не считаю, что это нарушает чьи-то конституционные права. Это, конечно, вещи, которые надо обсуждать. В данном случае я не могу сказать, что у меня есть какая-то твердая позиция в этом вопросе. Просто не знаю, как бы проводить территориальную экспертизу. Помните пример Романа Абрамовича, который был губернатором Чукотки? Я-то слышал, что вообще не самый плохой губернатор этого отдаленного российского региона. И не только так далеко. Не знаю. Конечно, тут очень трудно спорить. Человек, который занимается местными, особенно это в селе, он должен на пальцах как бы знать проблемы этого района или этого села. Тут не поспоришь. Это правильно. Люди, которые управляют местами, районами, должны быть оттуда или, по крайней мере, очень хорошо. Они могут не родиться там, например, но очень хорошо знать, жить там, работать. Один момент. Какие вообще требования? Я договорю, если что я хочу сказать. Но просто я пока сомневаюсь в том, есть ли целесообразность это закреплять нормативно, прописывать в законе, например, человек, который убирается главой администрации села Баслав, должен быть прописан и жить там 5 или 10 в этом селе. Мне кажется, что не знаю, эти вещи могут регулироваться не только нормативно, но они могут регулироваться самими избирателями тоже. Например, если бы я жил в этом селе, и у меня был бы список из нескольких людей, один из которых живет в Гагре, второй в Сухуме, третий в Гале, а вот этот в Баслаху, наверное, я сразу плюс 10 баллов поставил бы этому человеку. Сторонник высокой сознательности избирателей. Да. Это очень хорошо. Если можно, время нашего эфира подходит к концу очень быстро. Что бы ты прописал, какие бы требования кандидатам в члены городского собрания ты бы прописал в законе? Если можно, быстро и дополнить друг друга. Я не знаю, пускай немножко романтично позвучит, но я хотел бы, чтобы девизом человека, который попадает в эти органы, был следующий. Вот на это время забудь про все свои проблемы и про свои дела. И занимайся только делами тех людей, которые тебя избрали. Вот все. Вот это вот. Самый романтичный закон будет, Ахра. А вы бы что прописали? Какие требования? С этим поспорить, конечно, сложно. Я бы сказал, что, честно говоря, если вы мне позволите, я бы сказал, что я прописал бы в самом законе.
Знаете, у нас... Только компактно и быстро. Да. У нас Вы закончилось знаете, вот время. такой вот один момент. У нас приватизация на местах, она проходит мимо местных органов самоуправления. Вот Понятно. муниципального. Да. Вот этот момент я закрепил бы, Так. да. Утверждение всех должностных лиц, работающих в администрации, в районных собраниях и в городских собраниях. О других полномочиях, которые могли бы полноценно влиять на работу назначаемых должностей, чтобы народ контролировал бы. А глава администрации, я уверен, при нормальном законе, правильном законе, любой глава администрации будет хорошим управленцем. Ну, я бы Если его загнать в хорошие рамки, правильные рамки. Еще иметь возможность отзывать. Да. Иметь возможность отзывать. Естественно, районное собрание будет иметь право вотум недоверия главе администрации. Мы прописываем, если президент имеет право, я так себе представляю, если право имеет президент распускать районное собрание, да, если там 3 раза не назначить, допустим, условно говорю, то районное собрание тоже имеет право, если 3 раза в течение года вынести вотум недоверия главе администрации, то это уже обязательно к исполнению. Но я вот единственное, что я прибавлю к вам, что я бы, например, прописала, во-первых, тест на наркозависимость и, к примеру, декларацию о расходах. Мне кажется, это было бы тоже очень актуально Это и в другом очень законе важно. надо будет делать. Вполне возможно. Но Ну, это я как все-таки бы закон об этом. убежден в том, что Сложно, президент скорее не всего. предложит районному собранию кандидатуру наркомана. Нет, я говорю о членах городского собрания в данной ситуации. Да. Ну, Да, согласен, да, с конечно. этим я согласен. Ну что ж, время нашего эфира подошло к концу. Я думаю, что мы еще продолжим эту тему. Закон еще будет обсуждаться. И, возможно, в следующем эфире примут участие уже именно члены городских или районных собраний, у которых, я надеюсь, что скоро все-таки завершится срок полномочий. Я думаю, что все, кто на этой неделе болели к тому времени, будут уже здоровы, и мы продолжим этот разговор. Всего вам доброго, хороших выходных. Спасибо. Спасибо. Одна маленькая